Всем привет! Вы на канале Олежка ТВ. Сегодня мы будем играть в какую-нибудь игру. Наверное, в вот это. Сейчас в гостях. Наконец я нашла приложение, которое нормальный голос. Егор уже проверял эту. Все. Я снимаю. Сейчас она загрузится. А то раньше я не могла это даже снимать. Давайте сначала первый раунд. Я уже на 2 коронки. Блин, не то подумал, 2 коронки это уже больше, чем 3 звезды. Ой, блин. Не привыкла я даже к такому медленному. Видите, как медленно? Зато я люблю вот эти. И когда ты прям до конца делаете, там +2 или +4, сколько там делается. Там +4 было, +2 и так далее. Это прикольная игра. Ну, для меня, так сказать. Это пианино. Розовое для девочек. Вы включите звук на полную и послушайте, какой там это музыка. Сейчас я помолчу. Все услышали? Сейчас я проиграю и будем другую проиграть. Ну, наверное, сейчас еще другую. Я сразу проиграю. А то я не люблю такую играть. Хорошо, на 2 звездочки. Я могла еще пройти, но не хочу. 21. Вот он быстро такой. Много уровней. Уровни за эти. Это как называется? Пианинки или как ноты, вот. За ноты. Как деньги. Тут уже другая песня. И очень быстро. Слишком быстро. Подписывайтесь еще на мой канал. Ставьте лайки, да. Ну, хотя я на середине ролика это сказала, но все равно подписывайтесь. Чтобы было больше подписчиков. Чем больше лайков, тем больше видео. Это мой рекорд. Я уже на 2-ю звезду прошла. Это реально мой рекорд. Я вот в последнее время не играла специально. А вот тут прям... Ой. Ну все, проиграла. Вот мой рекорд. Выходим. Пойдем в другую игру. Наверное, Sandbox. Вот блогер один тоже снимает про
Это и я буду снимать. Уж пока нечего мне. Алло. Заиграла музыка. Почему? Так, выбираем. Я уже рисовала. Так, наверное. Получилось. Вот это вот песик. А у тебя интернет есть? Так. Тут раздаться. Пойдем. Что-то не хочет даже приближаться. Не хочет прям? О, приблизилась. Рисую. Сначала первый цвет. Я люблю эту игру. Давно я закачала и играю. Надеюсь, в этом видео будет нормальный голос. Ну, Егор проверял. Нет, Алинка к нам приехала. Так что, я думаю, нормально. Да. Пусть сейчас говорит моя сестра. Не обращайте внимания. У нас тоже прохладно. Так, уже третий цвет. Понятно. Да, я рисую так быстро. Так. Не люблю я, кстати, обводить так вот. Но придется. Прям не люблю. А ты знала, что этот весь разговор записывается сейчас? Ты можешь потом, если кто-нибудь будет и это... это потом все в YouTube я выложу. А нет, ты не чё? все надо. Ты даже не знаешь, я приложение одно скачала. А такой Там говорят. Так, где вот еще тройка? А где еще? Даже чуть не буду. На приложение это у меня есть. А вот еще. Так. Ушла в другую комнату. Ой, не люблю такие моменты. Вот. Всё. 4. Ой, это 5. В смысле? Не хочу. Выйти надо. А то будет так продолжаться. Так. Надо 4 уже докрасить. Вот. Вот 5 теперь. 5. Так, тут все. Теперь глаза. Если вам нравится, как я снимаю, таких видео я буду больше снимать. Так, 6. Наверное, его ошейник. Так, рисуем. У меня так долго не было видео, ну, кроме этого фильма, потому что я заболела. Я, наверное, уже говорила, я не помню. Но кто не смотрел, ну, не сказала. Просто я не помню, говорила я так или нет. Вот, да, наверное, это его ошейник или бандана, собак. И, кстати, скажите, у кого есть питомцы, как их зовут? Или если у кого-то нет, скажите, кого вы ходите, пишите. Перепутала. Например, собаку или хомячка. Я вот, например, прямо тоже
себе либо собаку, либо кошечку. Но мне не разрешают. Сейчас 11 рисую. Так, идем вниз. Так. Еще не все, то есть. Еще. 12. И рисую все. И да. Что это? Или это вообще котик был? Давайте считать, что это котик. Или напишите, да, тоже в комментариях, котик это или собака. Мне кажется, ну, кот серый такой, с ошейничком. Так мы рисовали. Еще рисует. Это ускоренные записи, или как там говорится. Хотя я сейчас тоже болею, но получше. Вот такой. Из-за зеленых глазок и так вот кажется, что это кошка. Нет. Но вы свое мнение в комментариях напишите. Я вот начинаю. Но мне это не понравилось. И, кстати, посмотрите, как я много рисовала и много рисую. Давайте сначала с самого низу. Вы, наверное, уже видите то, что это. А это еще пока мало. Все. Мой первый рисунок это были часы. Второй я не помню какой, но вот мои рисунки. Чтоб вы не так вот глазами, как многие делают, прям быстро. Вот так начнем. Такой ЖК мне очень понравился. Очень яркая елка и так далее. Я буду сейчас помолчу, чтобы вам не мешать. Вот это большой. И вот напишите еще в комментарии, дорисовала я его или нет. Идем дальше. Мне еще вот этот пингвин нравится. Давайте маленько побыстрее. То еще там много. Вот видите, какой большой этот. Вот большой, прям на все это. Вот большой. Вот большой, вот большой. Вот большой, вот большой. Вот. Вот. Хотя легко, но все равно какой большой. Вот тоже маленько побольше. Вот это большой, вот это большой. Видите, как я много нарисовала. Его хочется прикол покажу. Сейчас попытаюсь перерисовать. Вот. Сейчас. Вот. Это то, что я нарисовала. Кто знает Майнкрафт, это я, например, вот этот клинок я придумала в Майнкрафте, чтобы он появился. Вот этот клинок я придумала.
что еще? Электрошокер я придумал. Такой маленький электрошокер. Если вы обновите версию этого, если у кого есть, то это. Это я уже просто рисовала. Ведерко. А это я нарисовала большой квадрат на весь. Итак, все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами была Алина, канал Олежка ТВ. Всем пока!